верни мой косяк, спать, верни мой косяк. Нет, ты кто? Не верну. Гэри? Верни мой косарь. Губка, верни мой косарь. Что? Какой? Блядь, деду звонит. Алло, алло! Алло, внучок, Привет, деду! ты когда мне там червей накопаешь? Какой нахуй червей? Я, блядь, в городе живу, блядь, в Майнкрафт мешаешь мне играть, нахуй! Твой Дурачок! пиздюк или чей? Какой нахуй пиздюк? Ты мне в Майнкрафт мешаешь играть, блядь! В смысле? Я, блядь, в Что, компьютере из деревни уехал, сразу с мелом, что ли, блядь, встал? Я, блядь, к тебе приеду, Windows стою удалю, понял меня, пиздюк? Пиздюк ты мой, сука! В старом доме на обочине 3 пизды, 3 дочери, Аманда, Линда и Роуз, а их отец хуесос все. Finally start the battle for the power of two! Нет. Вместе по лесу идут, собирают шишки. Вместе песенки поют и читают книжки. Сочиняют мастеря эти шалунишки. Вместе радуют ребят. Мишки, мими-мишки. Мишки, мими-мишки. Нет. Я бы тоже заплакал, если бы выглядел так, братан. Это ужасно, что они такое с вами делают. Честно говоря, братан, это реально плохо. Похоже, ты просто мыл посуду или что-то такое. Если тебе не подрезали волосы, тебя могут уволить. Но, в общем, это твоя жизнь, братан. Кто из вас? Версия для парочек. Кто из вас первый влюбился? Кто из вас более тактильный? Кто из вас придумывает свидания? Кто из вас первым сказал «я тебя люблю»? Кто из вас первый мирится после ссоры? Кто из вас любит поспорить? Кто из вас дольше собирается? Кто из вас больше тратит денег? Кто из вас чаще говорит комплименты? Кто из вас чаще берет все близко к сердцу? Ты знаешь плохие слова? О, да. Я знаю одно по-настоящему плохое слово, но не очень хочу сейчас произносить его. А если по буквам? Д, У, Р, А, К. Да. Ты никогда не произносил его? Иногда я тайно говорю это. Почему? Из-за подлых поступков больших ребят. А если я это скажу, ты скажешь? Я не то чтобы такого рода человек. Чувак! Или что за хуйня? Нормальные треки сегодня будут? Ребят, сегодня нормальные треки будут? Я заливаю в рот, это кончина. Для тебя моя жопа без... Это похоже на гей-секс у меня стоит. Писюн поднялся, бля, я так люблю мужчин. Целюсь прямо в жопу, чекни мой им. Классика 3К, а потом поговорим. Чел, соси мой болт, а потом дрочи. Какая честь, мы на зоне петухи. Пацаны наносят жопу вазелин. Original Пидорс. Осуждаю, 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 осуждаю. Осуждаю и не одобряю. Это исключение. Что? Я проебал? Бля!
пошла нахуй. Российские школьники из Самары забулили аниматроника, и тот залагал. Внимание, боты! Я накопил 510 хромосом! Когда горела Додо Пицца, я первым побежал на выход. Мне кричали: товарищ маргинал, вы не доели? Абортики. Я ответил: абортики — это убийство. У меня трава украли. А мне его и так сегодня одноклассница только подарила. День настал, съел бургер, следующий день, хайпанул. Я свое слово сдержу. Я этот бургер сожгу, я Богданчик. Это мои бургеры. Ты кто такой вообще? Это мои бургеры. Мои бургеры. Настало время для третьего испытания. Оно заключается в том... Боже, я не могу больше находиться в этой пятерочке. Неужели я буду тут гнить до самой смерти? Нам тут больше делать нечего. Пятерочки. Ребята, не кричите! У нас есть источник света! Да вы сюда упали! Если вам так хочется на лёду, то у вас остается испытание выбраться из этой страшной пятерочки любыми способами. Вам повезло, что у вас будут фонарики. Так,